Мы давай с тобой споем про толку лучше. После пандемии, кто сидо, поле бежит, где-то высокий с облаками наравне, не вчера стоял, ныне вниз лежит ветвями, бурный ветер его сломал. Так, друзья, и нас подломит, может быть, внезапно смерть. В глубине земли схоронит наше тело, нашу песнь. И цветочек тот прекрасный рощу кедров украшал. Ветер дунул, друг ненастный, и цветочек тот завял. Так, друзья, и мы завянем, когда век нас пролетит, расцветать мы перестанем, когда дух наш отлетит. Здесь гуляя, гость любезный, между кедров и цветов, помни рог свой неизбежный, берегися от грехов. Да почаще ты молися здесь в обители святой, благоделать не ленися, не обрящешь ты покой. Благоделать не ленися, не обрящешь ты покой. Это про толгу. Про толгу? Да. Куда-то толгу кедр свалило. Самый сумасшедший кедр, самый большой. Ураган был. И кедр свалило ветром. Вот кедр высокий с облаками наравне вчера стоял. А ныне вниз лежит ветвями, бурный ветер его сломал. А потом, это потом расскажи дальше. Шахту пели. А? Вот, восьмого-то, долгий день. Да. Восьмого. Ну и думали, что? Думали цветы. Георгины, пионы, астры, бессмертники, ноготки. В саду, ой, цветочков-то было. Думали, сплетем венок на толстую икону Богоматери. Но не тут-то было. Пришли, а уже и цветочек тот прекрасный. Мороз ударил, мороз. Ветер дунул вдруг на нас, и мороз. И цветочек тут. Так что, и дело не. Из цветков беренка не было на том дне. А 8 августа тоже рано начали мурозы. А еще, батюшка, что-нибудь, может быть, еще что-нибудь споем? А скажи, чего? Мать. Я не знаю. Этот самый маленький. Ветку, ветку. Ветку. Она очень длинная ветка. Ну, а не всю? Да хочу вам с тобой двое такое. Не всю, но холодно. Они будут скулить, поскуливать. Поскуливать, чего? Конечно, на меня не сердятся. Ох, ты ветка бедная, ты куда плывешь, ты куда плывешь, ты куда плывешь, берегись, несчастная. В море попадешь, там и тебе не справиться с бурною волной, с бурною волной, с бурною волной. Как сиротке бедному, с хитростью людской, с хитростью людской, с хитростью людской, одолеет лютая, как ты не трудись, как ты не трудись. Как ты не трудись, далеко умчит тебя. Ветка, берегись, ветка, берегись, ветка, берегись, для чего берется мне
Веткин был ответ, Веткин был.